Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Бадди, и мы продолжаем проходить игру Far Cry 1, Железные ветра. Ну что, начинаем. Хочу сказать то, что... Так, погодите, сейчас давайте сначала вот этих вот убьем. Так, хочу сказать то, что эта миссия называется у нас «Дорога». Сейчас наша самая главная цель — это обезвредить блокпосты вдоль дороги, ведущие к военной базе. Хорошо. Так, там нас... Ну да, вот они. Так, ну я буду стрелять, короче, по одной пульке. Вот здесь вот. В этой игре. Хочу сказать то, что вот, в Resident 1 в модах нету зданий, очень мало зданий. Ну, конечно, есть здания, но их очень мало. В некоторых модах. Вот, например, вот здесь, вот в этой игре. Тут просто ходишь и бегаешь по поляне. Ты пожалеешь, что не сдох. Все. Что произошло? Так, жизнь нас, к сожалению, до сих твари потратили. Ой, прям в голову. Так, что у нас здесь? Так, ни у кого аптечки нету, к сожалению. Нет, есть, смотрите. Так, ты где? Я тебя не видел. Вот теперь видно. Отлично. Так, вон там еще один. Так, сейчас мы идем к военной базе. Их там очень много. Блин! Они прям на меня сейчас бегут. Ладно. Я это не добил, что ли? Где-то. Этот, блин, спрятался. Сдалека они очень косые, а сблизи очень меткие. Ой, прям в голову попал с первой пули. Было красиво. И этому в голову попал. Так, я слышал, кто там что-то сказал. Это ты! Так, все, здесь больше у нас никого нету. Так, смотрим дальше. Да, там у нас по-любому снайпер вот эти вот. Так что берем с вами эту винтовку. Эх, я промахнулся. Блин, а. Эй, ты в красной рубашке! Ух ты! Неожиданно вышли, конечно. Так, вот здесь еще. Отлично. Время Чего? задницы! Прям слева стоял. Вот любят они крысить. Я вот в следующий раз буду все прям уголки чекать. Это вообще просто капец. Так, ждем.
Конец загрузки. Да, вот. О, прям здесь сохранение было, да? Сдохни! Сдохни! Это, кстати, очень хорошо, тут здесь именно сохранение было. Вот у него точно была винтовка. Вот. Ну чё, падла? Их там даже двое. Сидят, крысят. Спрятались, блин, в углу. Так, там у нас никого нету. А, наконец броня есть. Хоть что-то. Идем дальше. Так, там чисто. Так, вот издалека видно. А там я вижу, по крайней мере. Сдох. Так, давай сейчас я туда сначала пойду. Так, там у нас нет снайперов. Так, вот еще один. Ёп, блин. Хорошо, что я его заметил. У него пушка была. Офигеть просто. Вот не повезло. Там случайно нет еще? Есть. О, решили покупаться здесь. Вот так вам. Так, ну что, продолжаем идти к военной базе. Так, наш самый главный квест сейчас это. Так, никого вообще не вижу. Там больше никого нет. Ну да, всех мы убили. И сохранение, отлично. Еще один. Аптечка, броня. А, вот еще один. Так, там у нас вообще ничего нету. Ну, броня здесь. Только она мне, правда, не нужна. Эй, ты хочешь еще? Добил последней пулей. Так, там еще один. Сейчас я надеру тебя сзади. О, мы, кажется, приближаемся, дорогие друзья. Ну, давай, иди сюда. А, блин.
Есть! Так, срочно я иду, короче, за броней. Прям срочно, то меня могут убить еще. Вот видите, блин, я его не заметил, он мне, блин, вон сколько урона нанес, вообще офигел. Так, берем эту броню. К сожалению, нам вообще очень мало брони дали. Ну, ничего страшного. А вот мы, наконец-таки, приближаемся к этой базе. Так, я одного еще вижу. Отлично. Ну да, вот она, эта база, такая маленькая. Возможно, даже это вообще не база какая-то. Отлично. Спрятался, урод. Хрен тебе. Так, там он... Добегался, А, придурок. вот. Седой мужичок. Так, ну и здесь еще один. Где-то здесь вот. Это он! Даже не пытайся. О, прям в голову. Блин! Отлично. Броня. Так, ну а мы продолжаем идти. Проходить эту миссию. Напоминаю, дорога называется. Что это было? Ну, дорогие друзья, вот такая дорога. Ну, а мы продолжаем идти дальше. Все. Так, а там у нас никого нету? Случайно. Нет, здесь никого нет. Так, надо чекнуть обязательно эту вышку. Ну да, снайпер. Есть. Так, осталось всего лишь 3 патрона на винтовочек, так что нужно копить. Ни в коем случае нельзя промахиваться. Так, вот еще один пулеметчик. Что, не взрывается? Нет, не взрывается. Взять этого ублюдка. Просто хранение. Блин, все пропали, так. Никакой у вас тут аптечки нет?
Нет, ну, мне нужна броня, а не аптечка. В этом случае. Так, ну мы продолжаем идти вперед. Так, да, я там этого снайпера убил. Патроны. И там тоже никого. Так, стоп. Две вышки, значит, да? Значит, в одной из этих вышек есть снайпер, по-любому. Потому что я чекал только одну вышку. Ну да, вот он. Я прострелю тебе за. Блин! Есть. Так мало брони дали? Вы серьезно? Да, вот еще. Блин! Сколько у него урона снес? Вообще фигово. Так, я что-то не понял, почему мне начали вообще мало броню давать? Так, видимо, нам потом туда. По-любому. Так, направляюсь на базу. Разведаю там все там и. Короче, должны туда пойти, все разведать, окей. Ага, мы должны сейчас похитить базу. Ой, что я говорю? Похитить машину с военной базы. Что-то я вообще. Похитить базу, блин. Так, ладно, идем. Все-таки база находится там. О, там острова какой-то еще. Не знаю, почему разработчики сделали это. Очень странно. Для красоты... Да, ой, блин, для красоты, что ли? Видимо, да. Там что-то еще. Так, ну мы продолжаем подниматься. Не, ну все-таки нам, кажется, сюда потом нужно идти. Это 100%, смотрите. Вышки там все. Но мне кажется, то, что эта карта огромная. Да, 100%. По-любому туда еще. 100%. Так, еще одно сохранение. Вот жалко, блин, машины нету. Я бы тут быстро все сделал. Так, пока здесь никого нету. Ага. Вот он смотрит. О, начинается. По-моему, это первый вертолет в игре, если не ошибаюсь. Так, что ты наверх стреляешь? Ну там ничего нету, странно. Почему ты туда стрелял-то? Так, ну что у нас здесь? Да, кстати, здесь нету мутантов. Очень, кстати, хорошо. А то они меня бесят жестко.
Че, убил, что ли? Да, убил. Ух ты, какая база огромная. Не, ну не очень, но так нормально, прилично. Что это такое? Прямо с первого пуля. Слышь ты! Офигеть, конечно. Много здесь. Просто смотрят. Куда сел-то он? А, все, понял. Машина находится вот здесь вот. Сейчас наконец-то мы поедем. Я иду за тобой. Я разнесу тебя в клочья. Что-то я не понял. Это откуда сейчас стреляли? Сдавайся, приятель. Время драть задницы. Что-то мне сейчас очень даже страшно туда идти. Даже не пытайся. Отсоси. Вот кто сейчас стрелял-то? Не понимаю. У меня для тебя уже пуля подписана. Так, меня сейчас могут легко убить достаточно. Я вынесу тебя. Пососи. Сейчас посмотрим. Ты покойник, приятель. Да, да. Блин, да он меня уже достал. Всякую херню говорит. Сейчас мы его убьем. Ты покойник. Надо поменять, конечно же, темп стрельбы. Для тебя все кончено, ублюдок. Я порву тебя в клочья. Подноси. Время драть задницу. Ты в полной заднице, приятель. Что произошло? Ты мой. Что за чертовщина? Хочешь еще? Я тебя запомнил! Так, они справа. Время драть задницы! Да, да! Получай! Да. Да, детка. Ну чё, поехали? Так, направляйся в морской порт. Да, я так и знал. Так, а где ворота? Ладно уж, пойду пешком. Так уж и быть. Спускаемся, значит, туда сейчас.
потихонечку спускаемся. О, здесь опасно спускаться, смотрите. Ну, сейчас как-нибудь. Что за шум? Ребята, я думаю, то, что все-таки надо лучше на машине поехать. Так будет намного быстрее. Давай быстрее. Да, огромная карта. Эта миссия такая огромная. Опять сохранение. Так, спокойно, спокойно. Едем. Вот они все. Они стрелять умеют, мне интересно. Кто-то осмелился пострелять. Ой, что я сделал? Давай, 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 давай. Поехали, поехали. О, здесь двигатель не работает, ничего не слышно. Это баг, дорогие друзья. Какой раз уже? По счету. А вот и сохранение. Так, короче. У меня сейчас капец как мало жизни. А вот я как раз вижу аптечку. Самое главное, чтобы меня сейчас не убили. Давай, давай, бери. Есть, успел. Ну тут даже, наверное, никого нет даже. Так, ну что, поехали дальше туда. Морской порт. Хорошо. Поехали. О, друзья ко мне приехали. Чуть мы быстро. И это. Стоять! Что-то я его пропустил. Вот так вот. Так, здесь у нас никого, да? Не, хотя вот здесь вот грязненько.
едем дальше. Все. Едем дальше. Что-то мы уже долго едем. Конец сохранения. Все, что ли? Походу на то. Так, где-то здесь должна быть аптечка. Я же убил вот этого вот лысого. Да, вот. Блин! Успел. А мы продолжаем ехать вперед. Ух ты! Вот ты где! Сделай как бог черепа! Вот так тебе. Не ожидал, конечно. Дорога такая прямая. Прикольно. Так, что не все, что ли, да? Я тебя уделаю! Ладно, давайте до конца. Ты покойник! Ух ты, что у него? Опасный такой. Получи! Сдохни, сдохни, сдохни! Ты мой! Нет, я не твой. Сдохни, гад! Да, что-то Я попал. продырявлю твою башку! Прямо между Меняем глаз! темп стрельбы. Я иду за тобой! Ну такой вот. Глаз на жопу натяну! Это я тебя сейчас натяну. Соси! Это ты сейчас посечешь. Соси! Ты что, спустился, я не понимаю. Я порву тебя в школу, чертовщина! Да, дорогие друзья, вот он этот остров. Я вам про этот остров говорил, ну, заметил уже. То, что по-любому мы здесь туда пойдем, на этот остров. Ну да, как я вам и говорил. Так, ну а мы поехали. Чё за... Не, ну, вот это вот было, конечно, эффектно. Хочу сказать. Так, его там не было, он появился как-то. Странно очень, конечно. Плывем. Да, прикольно, кстати, сделали так. Так, подбираем эти патроны. Так, сейчас...
Блин. Там еще, вот, прям чувствую, еще один по-любому должен быть. Я тебя вижу! Не пытайся! Ну да, есть экстрасенс. Так, ну что здесь? Так, ну я уже направился, я уже здесь. Вот так вот тебе. Еще одно, дорогие друзья, сохранение. А мы продолжаем идти вперед. Так, к сожалению, у меня патронов больше нету. Думаю, все-таки мне нужно пойти сейчас туда, к этой вышке, и забрать патроны как раз-таки на винтовку. Ну, давай сейчас мы заберем патроны. Они нам в дальнейшем пригодятся. Так, ну я думаю, то, что мы скоро закончим на этом выпуск второй. Прохождение игры Far Cry Железные ветра. Наверное, ну, мне так кажется. Так, где здесь моя винтовка? К сожалению, это не винтовочка. Так, ну что, мы делаем так. Это, конечно же, лучше. Так, там у нас никого. Ладно, давайте лучше спустимся. И сейчас мы со всеми разберемся. Отлично. Так, откуда это, не понимаю. А, вон. Стреляет, блин. Я прям замесил. Все-таки, дорогие друзья, замесил эту ракету еле-еле. Ну, сейчас мы эту падлу бьем. С ракетой все-таки. Вот мы за этой херней спрятались. Так, вот у этого старика, как всегда, броня и аптечка, я помню. Вот там башка торчит. Вряд ли попаду. Шанс очень маленький. Как я его быстро убил-то. И это как-то этого убил быстро вообще. Так, ты где там? Ты где, снайпер? А, он там, оказывается, у нас, да? Блин! Все, мне капец.
Отвечай. Ты! Что, горяченького захотел? Заметил чего. Так, все-таки вот это надо добить. Я уж понял. Сохранение. Да. Есть. Сейчас я Блин, опять! Что здесь произошло? Как же я его ненавижу, а? Этого урода. Со своей пушкой. Ну чё, падла? А вот твоя смерть. Ну чё, дорогие друзья, кажется, это конец, по-моему. Да, наверное. Да, вот опять лодка. Как в прошлом выпуске. Что это такое? Смотрите, прикол. Вот это баг. Вот это прикол. Забыли текстурку добавить разработчики, да? Ладно. Нам остается идти только вперед. Сейчас дойдем до этой лодочки. И мы, наверное, все-таки закончим. А на этом, дорогие друзья, заканчиваем. Второй выпуск прохождения игры Far Cry Железные ветра. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вступайте в группу ВКонтакте, пишите комментарии. Всем пока. В следующем выпуске, третьем, будем продолжать.